Всем привет, вы на канале Лисенок Лайк. Сегодня я буду подготавливаться к видео, которое сегодня выйдет на моем втором канале. Погнали. Домовенок, скажи слово. Ребята, вы должны... сейчас сигны будут к ним. Я сигны подготовил ребятам. Много их. Давай читать. Домовенок Кузя подготовил сигны. Погнали читать. Итак, я тогда привет передаю Рухловой Полины, Артему Коневу, Александru Давиду, Артему Сиваку, Владу Дуброву и Исаеву Ярославу. Ты молодец, домовенок. Да, как же еще быть-то? Вот подготовка к видео идет. Я хочу снять типа вопросы, ответы, типа того. Короче, порекомендую музыку, все такое. Я это нашел у себя в группе ВК. Ну давайте, короче, сейчас я буду потихонечку начинать снимать это видео. Для него мне понадобится PlayStation, всякие компьютерные игры, часы, спиннер. Давайте еще что-нибудь поищем. Так. О, машинка. Кубок. Надо вот эту хрень снять. Ты нам больше не нужна. Ну вот. Спасибо за просмотр. Всем удачи. Всем пока. Еще раз передаю сигны. Исаев Ярослав, Влад Дубров, Артем Сивак, Давид, Артем Конев и Рухлова. Стоп, надо правильно прочитать. Рухлова Полиночка. Все, давай к ним. Что? Я спать хочу. Убейте сигны. Убрал. Давай, прощайся там с ребятами. Где камера? А, вот она. Спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока. Пока.